Мне было лет 8, поздний вечер, родители ушли на день рождения друзей, и я одна дома. Жду их, закрыта на щеколду, наконец-то стук в дверь. Я смотрю в глазок, как мама с папой учили, а там темнота. В голове мысли, что родители решили приколоться и закрыть глазок пальцем, но что-то внутри не давало мне сразу открыть дверь. Я стою, смотрю в глазок и не открываю. Дальше в дверь начинают колотить ногами, и мне становится страшно. Появились мысли, что это уже не родители, а воры или еще кто хуже. Я отхожу от глазка и слышу крик под дверью: «Тварь, открывай!» В глазок смотрю, а там огромный мужик колотит ногой мою дверь и орет матом. Как мне было страшно не передать словами. Я стала звонить родителям, но они не брали трубку. Мужик колотил в дверь и орал матом еще минут 10, и потом ушел. Родителей я ждала в слезах. А на следующий день выяснилось, что это сосед-алкаш снизу перепутал дверь и думал, что его жена ему не открывает. В основном у всех комплексы по поводу внешности, а у меня есть немного иной комплекс, который мне случайно привила подружка. У меня постоянно потеют ладошки, когда я нервничаю, когда на улице жарко, когда жарко в помещении. Честно, я не знала, что это что-то необычное, думала, что у других так же. Никогда, в общем, внимания не обращала. Помню, сидим мы в школе с подругой за партой, и на перемене она у меня попросила что-то, то ли ручку, то ли учебник, не помню точно. И так получилось, что моя ладонь соприкоснулась с ее рукой. И тут она скорчила такую гримасу, будто бы дотронулась до куска дерьма, и выдает мне: «Фу, блин, у тебя руки потные», достает салфетки и протирает свою руку так, словно я испачкала ее тем самым дерьмом. Мне стало очень стыдно, я стала жестко загоняться, носить с собой салфетки, протирать постоянно руки. Старалась лишний раз ни до кого не дотрагиваться, но от моих нервов и загонов ладони только потели еще больше. Я зареклась больше никогда никому не навязывать свою помощь, даже если считаю, что она реально нужна, даже если человек в чем-то не разбирается, пусть лучше сам. Я тогда работала консультантом в нижнем белье, помню, пришла женщина лет 50, сказала, что впервые у нас в магазине, описала, какую модель хочет, удобную, но симпатичную, плюс у нее размер был большой. Я сразу показала ей то, что должно было подойти. Она заострила свое внимание на модели, которая ей, явно по фасону будет неудобной. А я была просто уверена в этом. И, естественно, начала ее уговаривать взять на примерку еще парочку альтернатив, говоря, что модель, которую она выбрала, скорее всего, не подойдет. Она отказывалась, говорит: «Хочу эту» и все. Я, видя очередь в примерочную, понимая, что, скорее всего, она выйдет и пойдет снова искать другую модель, снова стоять в очереди, почему-то стала пытаться ее убедить. Нет, не дура ли? Даже не знаю, что в моей башке творилось. Я считала, что делаю правильно. В итоге она просто выругалась на меня, мол, да пошли вы нафиг со своими советами. Взяла все-таки две модели, ту, что предлагала я, и ту, что выбрала она. И ушла в примерочную, попутно меня обзывая. Я расплакалась, но сделала свои выводы. В итоге она вышла и извинилась, ведь ей все-таки подошла моя модель.